Добрый день, меня зовут Нелиана. Приветствую всех, кто зашел на мой канал. И у нас такая тема. Что принесет ветер перемен в нашу судьбу? Уже весна наступила, март месяц, и в марте бывают много в некоторых странах ветры, холодно так, и пока еще не наступила эта теплая пора. И посмотрим, что ветер принесет в нашей жизни, какие перемены возможны в нашей судьбе, какие события могут произойти в нашей жизни. Будет 3 варианта. Первый, второй и третий. Загадывайте варианты, а мы начнем. Отставим. Ветер перемен. Какие события залетят неожиданно, как ветер? События. Что в любви нас ожидает? Посмотрим. Что в семье произойдет? Что на работе, какие изменения на работе предстоит нам? Что в общении окружающие люди, какие изменения, может, новых друзей поимеем, встретим, новое знакомство, или из прошлого вернется кто-нибудь. Совет карт будет в итоге. Карта будет для нашей кошечки, кто выбрал первый вариант. Ну, вот. У первого варианта, значит, на данный момент какие-то неприятности в казенном доме были, потери были в казенном доме. Потеря ребенка может быть в казенном доме. Неприятности, споры из-за ребенка в казенном доме.
кто-то очень обеспокоен, или же было какое-то начинание, новый проект у женщины или у мужчины в казенном доме, и потерпел неприятностью, закончилось. Не одобрили проект. Вот такой человек вышел на данный момент. И такая вот ситуация на данный момент у этого человека. Что-то с казенным домом, потери. Но он не унывает, этот человек, и готов опять бороться. Борец вышел, человек, который не сдается. Вообще так и должно быть в жизни. Не должны наши беды и потери, чтобы мы, независимо от всех этих потерь и невзгод, человек должен быть стойким и способный дальше двигаться, падать и подниматься, идти дальше. Что же вас ждет в любви? Ветер перемен, что принесет вам? В любви здесь вышло, что какие-то перемены, правда, ветер надует, подует, и в ваших отношениях что-то вам не понравилось. И вижу, что какая-то ясность придет в ваших любовных отношениях. Ваш партнер такой был и есть, если у кого есть, а у кого уже был, перемены, значит, был такой. Дашь на дашь. Ты ему дашь, и он тебе даст. Выгодник видит, что если вы перспективный человек, он будет с вами дружить и иметь отношения. Если вы не перспективный человек, он не будет иметь никакие отношения с вами. И поэтому здесь судьба вам говорит, что прояснится ситуация, вы увидите. И также ветер перемен показывает, что скоро вы расстанетесь с этим человеком и будете искать нового человека в своей жизни, стоящего человека в своей жизни. Что в вашей семье предстоит? В семье имеются хитрые очень люди, или кто-то заходит в дом ваш из общества, это вот соседи, подруги, друзья какие-то, которые доступны в ваш дом, которые могут зайти к вам домой. И эти люди неискренние, они играют с вами в кошки-мышки. В семье, опять же, ветер перемен вам говорят, что скоро, возможно, эта игра закончится. И вы наконец-то увидите этих людей, кто носит маски, и вы обнаружите этих неискренних людей в семье, которые не дают вам правильное направление в жизни, которые скрывают свое истинное лицо, и из-за них у вас стопор
жизни вы не можете определить правильный курс своей жизни. И вот вам ветер перемен, что эти люди скоро сами отойдут, уйдут с вашей жизни, или же вы увидите, у вас откроются глаза на этих людей. Что же в работе вас ждет? На работе вам говорят, что на работе есть женщина молодая, не замужем, и мужчина, начальник, возможно, какой-то мужчина. И вот два человека хотят обмануть вас в каких-то делах. Вот. И вас предупреждают высшие силы, будьте осмотрительны, никому не доверяйте. Вот таких два человека в казенном доме хотят вас обмануть, хотят вас подставить. Вот этот муж проект, поэтому вас не вышел, потому что вот эти люди, окруженные возле вас, обманщики, они только для своих целей держат вас, и никакой перспективы здесь не вижу. Или же вы должны оба, опять же, увидеть всю другим взглядом на это дело, на эту работу, что вас окружают плохие люди, предатели. Среди друзей тоже имеется враг, который только день и ночь о вас думает, и тоже думает, как вас подставить, как вас разорить, как вас уничтожить. Перемены. Вот перемены, ветер перемен. Ветер перемен вам предупреждает, что возле вас слишком много негативных людей собралось и среди друзей, и в семье, и на работе. Ваша жизнь застопорилась, вы ищете выход везде и всюду, и в разных сферах. Кто-то точно находится в застое, и дела в застое, не ищет выход из положения. И так как у вас карта выпала отшельник, то вы найдете свой путь истины. Вам придется трудно, может быть, и в одиночестве, но все же вы найдете свой истинный путь. Все же, что же совет карт вам говорят? Совет карт: вы обаятельная дама, окруженная любовью близких и участливым внимание друзей. Вот такая дама, вот видите, вы женщина, значит, которая должны любить, заботиться о вас, а вас окружают все негативные
люди, которые не ценят вас, не видят вашу доброту, вашу искренность, вашу любовь. И все эти вот рядом люди должны уйти с вашего пути, чтобы вы были бы счастливы и радостны, и чтобы ваши надежды и мечты исполнились. Вы должны избавиться от этих. И вот ветер перемен оповещает, что скоро придут перемены, и вы увидите истинное лицо всех ваших близких и родных. Вот такой был первый расклад. Спасибо. Второй вариант. Что же ветер перемен принесет второму варианту? Что он унесет, что он принесет, какие неожиданности, что откроет он нам, оповестит второму варианту. Карта возьмем совета. Будет так. Что вас ждет в любви? Что вас ждет? Какие перемены в семье? Какие дела у вас в работе, в рабочей обстановке? Что вас окружает? Какие перемены в обществе, среди друзей? Ну вот здесь вышло, что у вас сейчас, те, кто смотрит второй вариант, в данный момент вы захлопнули дверь какому-то мужчине, который надеялись на этого мужчину, любили, и вы рассорились, поссорились и закрыли дверь. И считаете, что все, больше он не вернется, что ваши отношения закончились. Это такой вариант. И могу сказать, что это не закончилось, потому что этот мужчина вернется к вам, и будет встреча с таким мужчиной. Это вы только думаете, что все. А на самом деле этот мужчина придет, какие-то надежды будет подавать вам, ветер перемен вернется и будет что-то вам предлагать по-новому.
Что же в любви вас ждет? Сейчас мы посмотрим. В любви. Еще могу сказать, кто-то разорвал отношения, и вам предстоит ветер перемен. Встреча с новым мужчиной. Вот-вот скоро вы встретите, познакомитесь с каким-то новым мужчиной. И у вас будет новые отношения, новая любовь. Вот так. Возможно, и такой вариант. Сейчас посмотрим, что же вас ждет в любви, в сфере любви. В сфере любви вас будет очень судьба искушать, какие-то будут отношения, возможно, старыми, возможно, с новыми. Но не волнуйтесь, вы сможете выйти как из старых отношений, так и с новыми. У вас есть такая, как бы, небольшая власть, невиданная сила над мужчиной. Вы можете способны командовать, умеете управлять мужчиной. В любви вот вы умеете, вы управляете. Так что вы можете подчинить любого мужчину в любви. Даже самый сильный или умный вашей власти становится беспомощным, кротким. Вот так. Ну, у вас есть какая-то такая сила, вы можете с первой встречи, с первого взгляда соблазнить, можете быть обаятельна, сногсшибательной, такая умная вы женщина, красивая, у вас вот такая вот власть от природы дана вам, и вы вот знаете вы или нет, можете управлять любым мужчиной в любви вот так. Так что та дверь, которая закрылась, он вам желательно и не нужен. Вот. У вас будут и другие мужчины. И встреча, и знакомство с другими мужчинами. Что же вас ожидает в семье? Ну, я скажу вам, что вы очень активный человек в семье. Вы и днем активный, и ночью активный такой человек вышел. Вы всегда в движениях, вы всегда в доме, семье. Вот говорю, вы любите командовать, вы управляетесь со всеми делами в доме сама, вы умеете управлять и за мужчину, и за женщину. Вы, у вас все дела, вы можете и дом построить. Вот такая вы, такой человек, вот, энергичный и целеустремленный. Вот, и лишь бы какую цель бы вы не поставили, бы вы всегда свою цель достигнете своей цели. Что у вас на работе? Вот что-то в рабочем аспекте, на работе, вроде вы, вот, ветер перемен, вы должны были получить какой-то
вам должна была прийти успех в каком-то деле, то есть в рабочей вашей обстановке вы надеялись, что вы или премию вы должны были получить, или какое-то вознаграждение, или же какое-то похвалу должны были получить. И вдруг вы получаете письмо тревожное, что о болезни какой-то. Получите какое-то плохое известие с работы и что-то письменное, может это, не знаю. То есть, что вы думали получить, вы не получите. И получите, наоборот, тревожно какое-то письмо о сокращении, может быть, или вообще о каких-то бумагах. И вы, может быть, из-за этого очень у вас может быть нервное потрясение, сможете получить, перенервничаете, какая-то болезнь может наступить, и ветер перемен вас предупреждает. Не тревожьтесь, не надо так сильно тревожиться, чтобы потом не заболеть. Это не стоит этого. Это дело не стоит, чтобы ваше здоровье подшатнулось, потому что здесь вижу, что вас в чем-то обманывают, какой-то обман произошел от женщины, и эта вся ситуация тайно за вашей спиной произошло. И вот вместо того, чтобы вы получили бы, например, премию или что, вот ничего вы не получите. Вас кто-то обманет, подставит в рабочем аспекте. Будьте осмотрительны, не доверяйте. Проверяйте все ваши подписи, проверяйте, что вам обещают. 10 раз проверьте. Здесь что-то, обман происходит, и чтобы вы потом не заболели бы. И не стоит этого. Среди друзей у вас будет неожиданная радость, какая-то прибыль вы получите неожиданно, а также известие будет, встреча с молодым человеком, новое знакомство с мужчиной. Возможно, этот новый мужчина вам предложит руку и сердце, или же вы неожиданно получите радость и попадете на чью-то свадьбу, а на свадьбе вы там познакомитесь с каким-то мужчиной, и у вас будет новый роман, новое знакомство. Вот так будет среди друзей. Ваши друзья будут справлять какую-то свадьбу, помолвку, и там вы познакомитесь с молодым человеком. Карты вас, и то карты я о чем вас и опять же это мадам вышла. И опять же обаятельная дама, окруженная любовью, близкими. И вниманием друзей вы. Ну, вас любят.
у вас вот перемены только в рабочей обстановке, в работе, в какое-то тревожное получение письма, чтобы не привело болезни на работе. Так что будьте осмотрительны на работе. Посмотрите, чтобы вас никто не подставил. Вот такой был расклад. Вынужденное бездействие лучше обратить себе на пользу, а не раскисать. Все наладится, потерпите. Поняли вам совет от карт? Потерпите. Все плохое уйдет, не нервничайте. Так, близко к сердцу, не, чтобы у вас ничего плохого не случилось бы. Это был второй вариант. Это третий у нас вариант. Что же ветер перемен принесут вам? Какие новые перемены? Где, в какой сфере? Какие перемены придут в любви? Надует в любви. Какие перемены придут в семье? Какие перемены будут в работе? Какие перемены среди близких и друзей? Ну, что у вас? Ну, у третьего варианта вышло, что вы получили какое-то известие, и это известие от друга по поводу денег, скорее всего, будет, или же просто письмо от друга вы получите. Ну и один вариант, значит, или вы письмо получаете от друга и известие о том, что денег нету, и вот. А другое это письмо вы получите, известие получите от подруги, от друга по поводу денег, что вот деньги вы получите, какие-то деньги вы должны получить в скором времени. Это вот так. Что же в сердце у вас? Сердце в любви. Но в любви у вас, значит, было немножко трудно. Какие-то трудные встречи были с каким-то молодым человеком в любви. Но вроде бы было трудно. Может, финансово были трудности.
у вас и никак не могли добиться успеха в любви, какие-то трудности, но этот ваш партнер вам во всем помогает и помогать будет во всех ваших трудностях, во всех ваших начинаниях в любви. И вы оба, вот этот ваш трудный какой-то период заканчивается. И начнется у вас период, вы будете получать дары от жизни, вы будете довольны в любви и в деньгах. Вы очень будете рады этому. У вас будет общее хозяйство, вы будете вместе и тратиться, и покупать общие, как говорится, все делать сообща. И в любви идиллия наступит. Вы будете хорошо друг друга понимать, любить, и все прекрасно. Вот какой ветер перемен вам говорит, чтобы все трудности ваши уходят и наступают перемены. Перемены в лучшую сторону. Что же вас ждет в семье? В семье тоже вы люди активные, и ночью, и днем у вас движение будет, все дела пойдут в ход, что в любви, что на работе, что в доме, все дороги открыты у вас, поедете, поездки будут куда-то. Активный образ жизни. В доме вы будете вести активный образ жизни. Что же на работе? Рабочее. Ну, я здесь вижу, что у вас на работе это люди вышли, это может быть врачи, полиция, возможно, какие-то суд, здание, вот тюрьма, такие казенные вот здания, и у вас будет много работы, или же вы адвокаты, у вас будут много работы. Я вижу, что у вас официальная такая должность, и вы будете кого-то защищать. Вот одна так, это значит, судья, адвокат будет защищать своего какого-то богатого человека. Ну, видать, адвокаты вышли. Возможно, адвокаты, профессия адвоката или еще официальный какой-то, ну, будете вот защищать человека, или же будете спасать. Если врач, то будете спасать какого-то богатого, какого-то начальника, какого-то высокопоставленного чиновника, будете спасать и спасать его жизнь от вот в больнице, например. Если врач, то будете спасать этого человека, значит, грозит ему жизнь или
жизнь, и вы будете спасать его жизнь. Если вы адвокат, вы будете защищать этого высокопоставленного чиновника в суде. Если вы полицейский, то будете какого-то поймаете какого-то богатого человека за нарушение, будете иметь дело с таким человеком. Ну вот, что-то в работе такое. Ну, будете работать. Будете работать. Среди людей и близких у вас, я вижу, что вы очень любвеобильный человек и любите путешествовать. У вас предстоит любовное какое-то путешествие, отпуск возьмете, возможно, со своим человеком, партнером поедете в отпуск, или же отдохнете на несколько дней, поедете, и это время будет очень удачливое и успокоительное, и вы отдохнете наконец-то от этих трудностей, вот, которые были у вас, и вы вздохнете. Вы очень устали, и я вижу, что это удачливое путешествие будет, удачливое вообще у вас перемена. У вас идет полоса удачи, полоса успешности. Вы будете очень востребовательным и удачливым человеком. А чем же итог? Карта итоговая, что вам? Ваши успехи станут лучшим подарком близким людям, и они вас оценят по достоинству. Вот как я говорю, удача у вас во всем будет, и ваши близкие оценят вас по достоинству. Ваши близкие вас очень любят и будут вам помогать в ваших трудных моментах жизни. Вот такой был третий вариант. Очень интересный. Всем вам желаю удачи, чтобы ветер перемен унес бы все плохое, а хорошее, наоборот, повеяло бы, чтобы удача сопутствовала всем вам, и мне также желаю всего доброго. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. До новых встреч. Пока-пока.